Всем привет! И сегодня я учусь паркурить. Я хочу стать профессиональным паркуристом. Я умею только вот такую вот фигню. Вот такая, видите, вот такая фигня. И то я умею ее только вот отсюда вот, вот отсюда. Что вы видели, это неправда. Это мантас! Я могу ее только вот отсюда. И могу только с разгона. Сейчас вы увидите. Увидите все, что я могу. Мой профессиональный профессионализм. Уи! Вот вы видели мою фигню на асфальт. Это очень опасно так-то. Не судите строго. И что я вам хочу научиться какую-нибудь клевую фигню. Для этого нам понадобится вот такая фигня. Кувы рук назад. Нужно сначала отработать мах. Мах будет в такой вот. После этого мы научимся делать гейнера. Вот так. Вот. Ну-ка, давайте попробуем сделать гейнер. Только гейнер мы будем делать, а какое такого места. Например, вот с этой машины. Ой, я нечаянно высоко прыгну. Ничего страшного. Последствий никаких не будет. После этого мы встаем на эту машину. И отпрыгаем от нее. Затем мы прыгаем куда-нибудь. А потом мы все прыгаем Сейчас я включу. Все. Теперь мы будем прыгать нормально. И сейчас я запрыгну на какую-нибудь машину и сделаю оттуда гейнер. Это тут за фигня так что строго не садись. Так, Помним мах. Осталось только сделать. Так. Сейчас мы залезем на эту машину и сделаем гейнера. Так, помним промах, мах, помним. Итак, фу, я сейчас сдохну. Я сделал гейнера! Я сделал винт! Короче, сегодня я научился гейнер. Но ничего страшного. Я научусь еще и задние обычно знать. Да ладно, я не умею задние. Но у нас задние. Сейчас, смотри, что это у нас такое? Давайте зайдем и проверим, что это у нас такое. О, магазин продуктов. Давайте попробуем сделать рандат задние. Но мы не умеем рандат. Давайте научимся задние рандат. Сначала нам понадобится задние как, как мы умеем геймером, мы умеем заднее. Вот. О, мы сделали заднюю спуск. Отлично. Теперь нам надо научиться делать заднюю. То есть рандат заднее. Если нам понадобится рандат, который мы не умеем, ну давайте попробуем с самого начала. Так. Мы делаем рандат. Ой, я сделал а -а -а -а! Я повторил её. но Ну, не со страшного. Сделаем опять рандат. Рандат. И... Задние! И... Ура! Давайте выпьем. Ой, это все автоматы. Не будем на них играть. Давайте пойдем сделаем рандат задние на за улице. А что это такое? Может, я сюда попробовать что-нибудь такое? -то? Нет, мы не будем отсюда здесь ничего такого. Ну не со стрессом. Мы сейчас сделаем запись на улице Мы сделаем рандат задние. Ага, где? Так, я видел НЛО! НЛО! Ну это все страшно. Сейчас мы сделаем отсюда ранда сзади. Вот отсюда. Это. Для этого нам понадобится ранда сзади. Ну смотрите. Сейчас я попробую сделать отсюда ранда сзади. Надеюсь, я его смогу сделать. Угу. А, а после моста Ну, это страшно. Сделаем я. Я задние. И я уже научился много всего. Думаю, в следующий раз научусь и что. Так, и давай я сделаем оттуда такую эпичную. Эпичный, эпичный бланк. А за его не умею, но я его нас. Для этого нам понадобится сделать заднее. Смотрите, как я эпично делаю заднее. Угу-у-у! О, нет! Двуха заднего! О, нет! О, нет! Нет! Я профессионал! Уи! Короче! Если вам понравилось это видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. А с вами был Новичок-паркурщик, всем удачи, всем пока.